108 FM вітаю усіх слухачів радіостанції Київ-ФМ та глядачів нашого Ютуб-каналу Київ-ФМ і Запрошую вас до програми Лікар знає сьогодні. Тема нашої розмови комплементарна медицина. Це та галузь, яка в багатьох країнах, скажімо, таких як Ізраїль США, вважається основним напрямком офіційним напрямком турботи про здоров'я населення. Що ж таке комплементарна медицина? Сьогодні будемо з'ясовувати у моєї гості, яку я із задоволенням представляю це Людмила Жукова, академік Української академії наук, лауреатка 27 міжнародних нагород, очільниця центру нетрадиційної медицини енергетика. Добрий вам день, добрий. І одразу я хочу зауважити, якщо сьогоднішня наша розмова, тема яку ми обговорюємо, вас зацікавить і ви зрозумієте, що хочете а, проконсультуватися, отримати якісь поради, якусь допомогу в у фахівців центру, то я одразу зазначу, як зв'язатися, куди телефонувати і куди йти. Отже, телефони їх два занотовуйте: 067 466 28 25 або ще один 067 620 44, 62. Ну і Розташовується центр е, енергетика на вулиці Верховинна, 6а, Офіс 5. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж починаємо нашу розмову. Людмила Петрівна, давайте знайомитися. Розкажіть, будь ласка, що таке центр нетрадиційної медицини енергетика? Ну, ми основані в 1993 році. Ми були перший ліцензірований центр на Україні. У нас лицензия номер один. И мы, собственно, за нами пошли уже те последователи, у которых что получалось многое. Mm -hmm. Я старалась, если у кого-то что-то не получается, я им об этом рассказывала. И то ли мы переучивались, то ли они уходили в ту отрасль, которая у них получалась. Что такое наш центр? У нас работают специалисты очень высококвалифицированные, все медики. У меня есть моя заместитель, которая работает. Это моя дочь. Она работает уже, ну, если начинать с города Донецка, то уже 36 лет она со мной. У меня 128 рожденных детей и бесплодных матерей, а у нее 44. Да. Ровные две циферки, 44. Так что мы делаем очень много. На сегодняшний день я очень занялась раковыми больными. Понимаете, настолько сейчас идет какой-то, как вирус, понимаете, раковых больных очень много. И я уже занимаюсь где-то около 3-4 лет только, почти только раковыми больными. Я принимаю не раковую больную, только в том случае, если экстремальная ситуация, то ли кровотечение, то ли роды неудачные идут и так далее. Вот. Понимаете, мы настолько отданы своей работе, это знают абсолютно все. И потом очень много приглашений в другие страны мира. Мы, я была в Америке, я была в Израиле, я была в Швейцарии. В Швейцарии сделан центр комплементарной медицины жуговой. Mm -hmm. Я об этом узнала всего лишь два года назад, хотя центр существует 20 лет. Понимаете, меня это очень удивило. А 22 года назад я там провела курсы с русскоговорящими врачами. И вот они организовали 20 лет назад центр, он работает. Потом очень хочется рассказать, что комплементарной медицине мы первые практически начали уделять внимание. Даже вот я вам расскажу такой интересный случай. Это, я думаю, на это стоит обратить внимание. 22 года назад в Казахстане проходил конгресс. Первый конгресс по нетради Ой, извиняюсь, в 1992 году. И я выступала и говорила очень интересные вещи о комплементарной медицине. Говорила о том, что есть параллельные нам клетки, клеткам нашим биоэнергетикой, клеточки во Вселенной, говорила о том, что ДНК у нас тоже есть параллельная. И рассказывала, как примеры приводила то официальное, что зарегистрировано документально и так далее. Два года они ничего почти не делали, и, но я видела эти скептические улыбки, мне было немножко обидно, я даже всплакнула потом. Вот, вы знаете, а сейчас я слышу передачу этого же института, который рассказывает о том, что 20 лет последние 20 лет, они особенно уделяли внимание тому, что было сказано в 1992 году. И вот они согласились полностью, что действительно существует во Вселенной. А мы, если так разобраться, что такое Вселенная, мы кто-то может объяснить, кто-то знает, мы летаем, а кто-то знает о деревьях, о цветы, о животные, а мы с вами. Никто ничего не может объяснить. Вы знаете, что вообще-то слово «вселенная» в Тибете раньше называли слово «мать» мама. Угу. То есть это было для всех, как мама, но мне это больше нравится. То есть оно так и есть на деле? Так оно и есть, действительно, так. да. Что такое комплементарная медицина? Комплементарная медицина, это, я считаю, как и биоэнергетика, это медицина будущего. Она существует сотни тысяч лет назад, но никто ее не называл так естественно. Но тем не менее, когда нужно было помочь больному, то прежде всего помогала комплементарная медицина то есть к больному бросались ему оказывали помощь а потом уже начинали делать какие-то свои пасы понимаете И раньше конечно не было ни скальпеля не проводили все эти хирургические вмешательства а сейчас я даже вы знаете выписала специально для себя о комплементарной медицине что в америке организован в 1992 году Национальный институт был в э, комплементарной медицине. Mm -hmm. Это в 92-м году, а в 1998 году они уже сделали национальный университет. И сейчас на сегодняшний день. Ну, Виписати, виписала, а шпаргалка мені звикла пытаюсь питання. Ну, то й не вот. треба. Давайте, знаєте, що давайте до наших реалій, тому що те, що було нас... в Америці, ок, давайте э, говорити про те, що ви можете запропонувати українцям. Дивіться, те, що я почитала в інтернеті, в інтернеті комплементарна медицина це медицина без фармакології і без інвазії, тобто без конечно, втручання, конечно. правильно? Да. Але, это так само от пишут, что это нее альтернативую Альтернативная це медицина это вместо, а комплементарная это вместе с це традиционной медициной. Да? Понимаете, это ну от, например, я вам приведу просто несколько примеров угу. из моей практики, подтвержденных документально. У меня был пятилетний ребенок. Давно еще, начало 90-х годов. Его привезли ко мне, бог знает откуда, с опухолью в голове. Я посмотрела, эта опухоль очень похожа была, даже как немножко на осьминога. Я поняла, что мне будет тяжело работать. Но я решила попробовать. Я включила визуализацию. Вот тогда впервые я начала пользоваться визуализацией. Этому я учу на своих курсах в институтах, я являюсь профессором Оксфордского университета, я учу своих студентов, я являюсь профессором Международного Венского университета, тоже учу своих студентов, понимаете, что такое визуализация. Вот. И когда э, специалист визуализирует что-то, он к этому приходит, делая пасы руками и зная основы физики, зная квантовую физику. Без квантовой физики очень тяжело. Очень тяжело, и поэтому, знаете, нужно развиваться. Не просто вот ты можешь махать руками и так далее. Я когда это наблюдаю, мне становится дико. Так вот этого ребенка я закапсулировала. Впервые в жизни я тогда закапсулировала опухоль. Я сделала капсулу. Мы позвонили в Институт Бурденко, который единственный делал на тот момент детские хирургические Там вот эти. Да, да. И вы знаете, там я слышала по телефону, видно на громкой связи, хихикали, там хахакали, когда я сказала, что капсула. Через день мне позвонил зав. отделение, который сделал операцию, Он говорит, если бы я стоял рядом, стал бы перед вами на колени. Разве это не был показатель? Да я после этого ходила, я так рыдала до истерики, какая я умница, и как у меня первый раз это получилось. Понимаете? И вот с тех пор я капсулирую опухоли. И бывает даже случаи, когда я их просто убираю. Но нужно быть грамотным специалистом, нужно уметь. Понимаете, э, ну вот как вас учат азбуки в школе. Вот точно так же нужно уметь в любой специальности, где бы вы ни работали, нужно быть специалистом. А чему можно научиться, а че это трешечки дар? Ирочка, дело в том, что я, я родилась, видно, с этим, ну, ну так уж сложилось, потому что я еще будучи ребенком, у себя заживляла на коленках, кровь вот течет, падаю, а я была очень такая активная девочка, падала, разбивала и кровь восстанавливала. Потом я занималась спортом. вот э, велоспорт, например, кто-то ударился плечом, я клала руку на плечо это к этому уже привыкли и естественно боль уходила. Я когда впервые в жизни убрала у директора института э, одного из института, где я работала после университета э, трофическую язву здесь на правой руке и пришла домой, начала рассказывать мама я уцерпала, убрала вот трофическую язву, а мама мне говорит, бабушка в это время лежала немножко я прихватнула. А ты пойди, говорит, к бабушке. Я прихожу, бабушка говорит, это мама тебя ко мне послала. Я говорю, да, а как ты догадалась? Она говорит, а как ты это делала? Я ей начала рассказывать. Оказывается, у нас в семье, мало того, что шесть поколений врачей, у меня брат профессор, отец профессор и так далее. У нас как-то, понимаете, династия. И мне просто повезло. Я медицину услышала с рождения. Ну, такая я везучая. Добре, що які напрямки входять до комплементарної медицини? Бо те, що я прочитала, це не, не, знаю, це не лікувати силою думки, так? Це якісь зрозумілі і багатьом знайомі, це там ман мануальна терапія. Що ще? Іра, це лічить, як ви сказали, силою думки, мислі думки, матеріальні. к вам пришел больной, прежде чем взять его на лечение, вы должны знать, сможете ли вы ему помочь. Вы с ним ведете беседу, и он вам рассказывает о начале своего заболевания, если он это помнит, и так далее, и так далее. Выслушав его, у вас уже вот здесь созрело, сможете вы ему помочь или нет. Если я не могу помочь, если ко мне пришел человек весь в метастазах, я прекрасно понимаю, что я не возьму на себя такой большой грех. Я не могу ему сказать, ой, я вас вылечу. Это просто преступление. Вы знаете, и когда вы чувствуете, что вы можете ему помочь, вы с ним уже ведете направление вашего разговора совсем по-другому. И вы закладываете в него, в его мысли. У нас есть сознание и подсознание. Понимаете это, да, mm -hmm. кора головного мозга и подкорка. Вы сознательно закладываете в подсознание ему надежду сознательно на то, что он будет вылечен, потому что он уже отходил к врачам свое, не смогли ему помочь. Мама привела ко мне парня, взрослого парня, и я смотрю, он меняет носовые платки, кровь идет из носу. Я в шоке, я только пришла на работу, люди сидят. Она говорит, Людмилочка Петровна, мы с вами соотечественники, я тоже с Донбасса, помогите, спасите моего сына. Врачи сказали, что две недели осталось. У мальчика был острый лейкоз. Так вот сейчас у этого мальчика 15-летний прекрасный сын Димка. Они живут в Киеве, он женат и он счастлив. Представляете, я вылечила острый лейкоз. После этого я перестала бояться браться за серьезные заболевания, кроме тех, когда я уверена на сто процентов, что здесь я не помогу, и не надо обманывать саму себя. Добре, тогда поясните мне, будь ласочка, если а, что правда, вы имеете такие приклады, дуже позитивные, дуже, ну, я бы сказала. А, два стоят черги людей? Стоят. Стоят? Записывается на несколько месяцев вперед. Мне приходится многим отказывать, потому что на данный момент у нас настолько ситуация обострена в стране, что я не хочу рисковать людьми. И потом, вы знаете, я же ведь прошла очень много в лабораториях Института имени Богомольца. Мы работали где-то года три с профессором Лиманским. Я работала с его крысами. Это все было безумно интересно. Белые крысы с номерами на спинках. Даже однажды мы сделали такой эксперимент. Закрыли крышкой этот большой круглый аквариум, поместили туда несколько крыс и через дырочку в крышечке начали пропускать газ. И вы знаете, а я поставила так руки, мне стало их так жалко, что я поставила руки и решила, что это солнце, которое дает им потоки с кислородом, желтых лучей, пусть они дышат, я не могла видеть, как они мучаются. Они, нас пять штук их было, они уперлись на сами в мои руки, все были, мы фотографировали, мы всегда делаем фотографии, очень интересные, и э, фотографировали, как они вот так стояли, представляете? И после этого, конечно, крышку сняли. Вот. Ну, и через некоторое время крысы разбежались. Это был показатель. Вот стекло с обратной стороны, мои мысли, направление мыслей. А вы знаете, э очень большую роль играет направление мыслей. Ну, вот вечером идет женщина, там мужчина, обо что-то спотыкнулся. Что появляется? Испуг сначала, а потом страх. Страх, он живет до тех пор, пока человек совершенно не избавится Но не каждый может избавиться А, подумаешь, спотыкнулся Ну что тут такого? Это хорошо, что он так подумал И он потом идет легко и свободно А если этот страх живет надо его как исключать? Силы своей мысли. Только так, ничего страшного. Ну, подумаешь, но спотыкнулся. То есть люди почему-то стали ленивые. Они не хотят мыслить. Они не хотят думать. Они так много могут. Вот вы задали вопрос. Может ли это каждый? Каждый вряд ли. Но большинство может. Мы сама энергия. Смотрите, каждый орган, у нас, это каждый орган у нас имеет свое энергетическое поле. И когда дышат наши органы, поле наше становится вот так вокруг нас. Мы его не видим, но оно нам не мешает жить. Понимаете? Вот и человек может использовать... Я научила очень много. Болит сердце. Пожалуйста, сделай несколько движений спиралеобразных. 5, 7, 3, если 5 тебе тяжело. И сделай сбросы. Потому что надо сбрасывать, нельзя в себе накапливать. Mm -hmm. Ну, у меня так получилось, что последние последнее время онкологические больные заставили очень много с собой работать, и я накапливала. Я перестала использовать технику безопасности. И знаете, если уже такой откровенный разговор. Я сейчас с собой работаю, чувствую себя прекрасно. У меня замечательные анализы. И мне мои пациенты сказали, до 100 лет и не меньше. Так, ну вы и выглядаете чудово. Спасибо. Так, я хочу еще запитать про роль и работу самого пациента. Та, але перш за все, перед цим хочу нагадати. Вам, шановні слухачі, і всім, хто нас дивиться на нашому ютуб каналі. Що ви, якщо відчуваєте, що потрібна допомога, будь ласка, звертайтеся до центру нетрадиційної медицини енергетика. Розташовується він на вулиці Верховині, 6А офіс номер 5. Ну або телефонуйте, щоб записатися, щоб дізнатися деталі: 067 466 28 25 або ще один номер, 067-620-44-62 Ця інформація прозвучала на права. Рекламы, отже, сам пациент, какая его роль? Он помогает. Понимаете, в чем, причем помощь его огромная. Он не может помочь только в том случае, если он тяжелый больной. Мне приходится выезжать, ему надо. Вот тогда он не может. Но ну, бывают такие тяжелые больные, когда закрыты глаза, лежит вяленький. И вот тогда приходится включаться полностью. А если пациент пришел на своих ногах, он хочет выздороветь, и я вижу его настрой, слава богу, бывают такие, что аж приходят, хочется сразу с улыбкой встречать у двери. И тогда я рассказываю, что он должен дома делать. У меня сейчас один очень интересный больной. Он был в АТО, он воевал сейчас и так далее. Я с ним работала. Так получилось, что ему нужно было срочно удалить желчный пузырь. Сделали две недели назад операцию. Он пришел ко мне испуганный, весь вот такой вот какой-то глаза круглые, вы знаете, ну испуганный, 60-летний, испуганный мужчина. Можете себе представить, сейчас... Это настолько жизнерадостный человек, это он первый сказал мне сто лет и не меньше. Добро, а лишь бывает, что вы работаете с пациентом и на каком-то этапе он там втрачает, я не знаю, эту веру. Бороть. Так, так, веру. Вы знаете, некоторые, я скажу, в каком случае он может потерять веру. Это очень печально бывает, но бывает. Редко, но бывает. Дело в том, что когда он хочет быстро выздороветь, а у него не получается. Ну, действительно, заболевание таковое, что ну, не получится быстро. За неделю, за две, иногда за три. Но не получается, потому что он живет в этом неверии. Вот он хочет быть здоровым ну, через три дня, через пять, через неделю. И побежал там, или ему надо срочно уехать. Лучше поставить меня в известное, что, вы знаете, я уезжаю, давайте я приеду, и мы с вами продолжим. Вот тогда его можно поставить защиту, закрыть на тот период, пока его не будет. И он себе спокойно будет делать то, но ну, если это допустимо, если состояние его здоровья это позволяет, понимаете? Но чаще всего они не выдерживают и через два 3 дня возвращаются назад. Ой, мне было гораздо лучше, давайте работать. Ну, давайте. До речи, про, про те, э, термины лекувания, так? Э, вот мы знаем, что там... Э народная медицина, когда лікуються травами, это не швидко, это ну, курс завжди несколько месяцев. У вас как это? Чи все зависит от диагноза? Очень многое зависит от самого диагноза, но, вы знаете, еще зависит от того настроения, которое в тебе. Когда ты видишь своего больного, видишь, как он старается, он верит тебе, и ты включаешься настолько, я уже заметила, что руки вот иногда я хочу посмотреть и я руку к нему вот так протягиваю и у меня мгновенно становятся тяжелые пальцы отекают и выравниваются вот здесь вот эти кружочки понимаете и я понимаю что я здесь выложусь наизнанку вывернусь но я ему помогу настолько что я с вами разговариваю и у меня уже начали выравниваться видите ну даже если у человека насморк я все равно буду реагировать Ну, так що, ну я учу больных работать с собой. Оце, очень оце очень важно, да, да, это, тому, это очень важно, да, завжди. З якими діагнозами до вас приходять найчастіше? От ви сказали, що зараз сконцентрували увагу на онкології, на але, ну, я думаю, що це ширший спектр. Вы знаете, назвать э, диагноз это будет такая долго. Да, это будет долго, много, особенно сейчас, когда эти ребята идут на прием, и это очень тяжело. Mm -hmm. Поэтому ситуация обязывает быть более как-то отдавать себя mm -hmm. и со слезами иногда работаю. Я вот, например, просто, когда готовилась до эфира, то я, ну, там читала, что в комплементарную медицину приходят уже, когда официальная медицина не, не может допомогать. Да, Но да, это да. означает, что хвороба, скорее всего, уже в каком-то запущенном выгляде. А вы знаете, нет. нет. Нет, не так. Бывает такое, что больные начинают ходить, класс... ну, как ее называют, классическая медицина. Хотя я считаю, классическая медицина это то, что было, извините, пять тысяч лет назад. Mm -hmm. Мне повезло, я вот когда училась в Китае, в Харбинском монастыре, я столько привлекала Везла оттуда знаний что я хорошо знаю какая классическая медицина а какая извините другая когда приходит извините ирочка вопрос. приходит с запущенными формами уже да как бы. вот приходит человек даже если его можно вылечить если там нет метастазов там онкологии и так далее и так далее можно вылечить но здесь очень важно его не просто в этом убедить но потихонечку начинать его учить, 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 потому что перед тем, как прийти к вам, он уже ходил в классическую медицину, его лечили, он покупал препараты, он их пил, они не снимали боль, они ему могли помочь на какое-то время. Ну, я же убедилась уже на этом, понимаете, но, в конце концов, не девочка, аж мы живем все, вот, и... Когда ему ничего не помогло, и он стал уже ну, настолько обескураженный в своей ситуации, что он начинает входить в Google, листать его, uh -huh. смотреть его. И когда он приходит ко мне, он честно, обычно такие больные честно говорят, что вы знаете, я исходил в медицину вдоль и поперек. Если сможете, посмотрите меня внимательно и помогите. И я начинаю диагностировать. Если я его продиагностировала, я вижу, что, боже мой, для меня это не очень тяжелый больной. Mm -hmm. Понимаете, я смогу ему помочь. Конечно, я буду брать такого больного, и я его вылечу. Это было на... наступное мое запитание, потому что для меня на... ну э... Найстрашніший випадок це коли тобі щось болить, тобі, з твоїм організмом щось не так, а ти не можеш з'ясувати причину. Це найгірше, так? Тому що там не знаю, висока температура, довгий термін, а ти здаєш всі аналізи, а вони хороші. І, і ну, там, в мене є знайомий хлопчик, який температурить уже три місяці, а аналізи всі чудові. Ось як відбувається діагностика? Тобто з такими випадками ви працюєте, коли немає діагнозу, коли людина просто вже приходить зневірена? Значить, ні, ні, вони просто не змогли обнаружити діагноз, поставити правильно. Так, да, ми працюємо. Але, знову ж, вот ви спросили, наскільки у мене це все. Я діагностирую рука, рука, я бачу внутрішні органи. і я безошибочно определяю, у меня на процентов точность диагностики, когда ее сравнивают там с компьютером мрт и прочее. То, -то в целом не застосовывает они Нет, аппаратуры, нет, ніякой, мне не так? нужно это. Я легко проверяю, я даже на сегодняшний день определила несколько человек, которые не соответствуют своему, своему своей фамилии, и так как их называют. Потому что у человека, которому принадлежит фамилия, была небольшая, маленькая такая микроскопическая mm -hmm. операция, но я ее знаю. Просто я его когда-то посмотрела. И когда приходят, это настолько явно видно, мне просто даже неприятно это. Зрозуміло. Скажіть мені, будь ласка, дайте мені ще от якусь е, таку загальну пораду, це вже останнє запитання, буквально хвилиночка. Щоб бути здоровим е, в вашому розумінні, що треба робити? Не, не в вашому розумінні, а от за вашими Так, от, так от, що? Е, прежде всего, не дозволяти собі розслабитися в своєму заболіванні, Дайте йому ход, дайте йому вихід. ход йому не давайте. Не шагайте вместе с ним, дайте ему выход. Вот однажды настройте себя на то, что, а почему у меня этого не может быть, но ну, это чуть-чуть, и что я с этим не справлюсь, этого же не было. Понимаете, от любого заболевания можно избавиться, но кроме вот на сегодняшний день, если идут онкологические больные и уже тяжелые, да, вот с ними. А так можно. Так, ну і я тоді на завершення зазначу і ще раз нагадаю всім нашим слухачам, як звернутися за допомогою до фахівців Центру нетрадиційної медицини і енергетика і до самої Людмили Петрівни і до інших фахівців. Будь ласка, занотовуйте телефон 067 466 28 25 або 067 620 44 62. Ну і сам центр, він розташовується на вулиці Верховинна 6А, офіс номер номер 5. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Я вам дякую дуже за сьогоднішню розмову. Спасибо. Людмила Жукова, академік Української академії наук, Лауратка 27 міжнародних нагород. Очільниця центру нетрадиційної медицини енергетика була сьогодні гостею програми Лікар знає. Дякую всім, хто дивився і слухав. І до побачення. Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття. Слухай у програмі Лікар.